Ну что ж, раз все подарили, тогда можно приступать к сегодняшней медитации. И вначале проводим расширенные сонастройки. Продолжаем через себя и в себе крепить сакральную триаду дома, осознавая глубже единство и взаимосвязь со всем миром, который раскинут Божественным Отцом и Матерью, и в сути является их проекцией, живым сознанием. В том, раскрываясь ярче сакральным дитя со Творцом, мы сонастраиваемся с инструментами духа, скипетром, державой, ключом крестом отнесения развитием, единым Христом Христа, истинным материальным крестом, сонастраиваемся со всеми сакральными мечами, артефактами духа и укрепляем в том связь небесного и земного. Мы сонастраиваемся и на единство полярности в плотной материи, настраиваясь глубже по всем первоэлементам, квантовым частицам, стихиям, с ключом и убом Метатрона, хранящего паттерны обновленной сакральной РНО-геометрии с аратанграммом. Настраиваемся и с ключами РФИ, РПИ, другими ключами и константами. Настраиваемся на обновление всех полей и матриц РА и проявление ара сна. Мы настраиваемся также и с системой зеркал, с зеркальными коридорами, лабиринтами, продолжая ярче проявлять Ранео свои зеркала и смыкать их с зеркалами, все более стирая грани между ними. Настраиваемся и с единым Ранео мазным колоссом духа, со всеми его гранями кристаллов, настраиваем структуры 13-чакрового алмазного колосса и 8-чакрового стана Христа. Мы настраиваемся также и с единой опорой и проявлением цитаделью духа, аркристаллическим мостом в объединении всех уровней кристалла духа. Настраиваемся с сетями световых космических храмов, сетями арктурианского коридора, сакральным зеркальным коридором сотворения, и глубже укрепляем все структуры кристаллов духа от алмаза до хрусталя, и глубже сопрошивать все уровни божественных снов от э, световых, волновых и до материальных. Мы настраиваемся также и на продолжение великого выворота единого единой сферы творения в Мегатор, и в том мы настраиваемся с единым непрерывным потоковым дыханием Святого Ранео Духа, приветствуя в том всех архангелов, архей, все силы и службы Святого Духа. Настраиваемся с обновленными их пламенами, частотами, качествами, и настраиваемся сетями храмов Святого Духа на всех уровнях бытия. Продолжаем глубже заменять все токи и дыхания на Аранео. В едином божественном дыхании мы настраиваемся со структурами извечатых структур управления реальностью: Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркара, Меркаара, Меркита, продолжая глубже совести проявление новых реальностей, новых полей. Мы настраиваемся с хранителями, дыханиями единого тела, настраиваемся и с великим древом жизни, его обновленным ораневым сердцем кристаллическим. Настраиваемся с Арака, радужным змеем, единой кундалини рары тела. Продолжаем свести очистку и преобразование кодов опыта Росна. Мы настраиваемся с богами, творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, богами Аранео Олимпа, все обновленной и расширенной Аранео Хрисмета, богиней вечности, Тау богами, богиней времени и хранителями пространства, всеми образами божественных Отца и Матери. Также приветствуем и настраиваемся глубже с едиными Аранео сетями святых и Богородиц, учителей духа космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, и глубже крепим единое построение душ в сетях Арапаруки и Армонолития духа.
Мы крепим многомерные структуры смыкания рая миров, укрепляя структуры единого маргинального тела Христа и маргинального Тора, продолжая стирать грани меж рая и ара. И мы также обновляем структуры всех структуры смыкания всех граней рара миров через зеркальные коридоры, мосты и магистрали восхода. И через это смыкание мы продолжаем проливать божественный свет, раннее утро, божественный свет истинной любви, все более глубоко и полно прозревая и телесным сознанием. И в этом мы все ярче осознаем великое единство всех и всего, и в том искренне всех и все Бога любовь благодарим. Прозрение в свете истин — неотъемлемая часть единого преображения, рождения сакрального дитя. И когда вывернулась самая крепкая и сильная часть сознания, необходимо сосредоточить усилия на исцелении оставшейся части сознания, погрязшего в игре, имеющего сильные привязки, эмоциональные, ментальные привязки и ментальные убеждения, которые не дают полному соединиться со своей божественной сутью. И потому мы продолжаем глубинно дышать, наполнять все пространство светом божественной любви, безусловной любви, поддерживая все души на их уникальном пути. И также продолжаем разворачивать все, свести разворот всех уникальных путей, судеб, душ, их программ, которые помогают каждой завершить свои уроки и отпустить полно сон до борьбы, разделения. И то мы делаем, все глубже утверждая через себя и повсюду великие ара истины единства любви. И тема медитации обозначена как утверждение ара истин. Погружаясь в божественное сердце, мы настраиваемся с ним и глубже, вспоминаем суть всего, суть природы реальности, продолжая это знание расширять дар всем и всему. И далее мы принимаем послание хранителей ара дитя, приветствуя их и настраиваясь глубже с процессами. Приветствие сакральному дитя в процессе возрождения. Его ход в движении непрерывном, словно дыхание само. Инерция материи еще влияет на твое сознание земное. Ты можешь идти уж сам, но просишь поддержки все еще. Чтобы смягчить процесс всего, еще держим за руку тебя, напутствием любви обнимаем на пути твоем сакральном. И будет так, пока не отпустишь поддерживающую руку сам, когда осознаешь, наконец, что не нужны подпорки взрослому. Это словно искусство езды на велосипеде, как пример из сна. Сперва для отработки навыка сего ставят боковые колеса. То, по сути, есть ограничители, которые не дают дитя упасть, ограничивая крен в одну или иную сторону для поворота. Езду на велосипеде привели мы как пример не случайно, ибо то похоже на проживание дуальных миражей раз сна. Потом главное научиться держать равновесие уверенно. Полярен мир и держать баланс между полюсами — в этом сила. Когда прочувствуешь баланс, то подпорки уже не нужны, то будто обрести свой центр, глубинную гармонию с собой. И проживание тогда станет легким, изящным и игривым, словно скольжение по волнам, полет по линии судьбы, дорог. Свободному внутри, кто обрел баланс сакральное сердце, подпорки обременения, что ограничивают свободу виража.
И в сути ты уже готов к свободному парению, как сотворец. Но нужно лишь осознать это до тела, отпустить все страхи до сна. Благодарим за послание, настройки, принимаем все эти фокусировки, программы для того, чтобы осознать себя сакральным сотворцом, божественным дитям и не искать более помощи и извне, и обрести ее внутри себя. Ибо лишь тот, кто нашел опору и поддержку внутри себя, может помочь, истинно помочь другим. И продолжая далее нашу работу, мы принимаем хранителей ара-связей. Приветствие сакральному дитя в движении духа ара. Из глубины божественного сердца ведем свой триалог, а в нем все ответы на все вопросы и все знания хранятся. И если ты погружен в сердце, все раскрывается легко. Вспомни, что в сути все есть свет Отца в черноте тьма, и каждая частица в тверди — часть божественной волны, волны любви, что проливается бесконечно из истока. И каждая частичка повторяет исток, как яблоко от яблони. Но все разнообразие мира сна раскрывается через связи. Связи соединяя частички, из них структуры выстраивая. Структура проявляет формы, воплощает творца мечты, а структура определяет и поддерживает божественный разум и воля. Осознай это глубже, божественное дитя, и сердце ноль. Узрев хитросплетение связей всюду, ярче суть увидишь. А суть одна — свет божественной любви, сияющий исток. Узри многообразие в единстве, единство в многообразии. Но ныне в этапе трансформации преображается все. Изменяются структуры тверди, проявляя новые под трио. А значит, растворяются и прежние рассвязи, являя аранео. Так изменятся все матрицы и паттерны сновидений мира. Узри, что связи многомерны и проявлены везде родной, как на микроуровне через соединение квантовых частиц, так и на макро, альянсы душ, планет, систем, миров. Но кто прозрел глубинно, всюду видит лишь свет, мечты. Благодарим за послание, настраиваемся с новыми паттернами, новыми форматами и, значит, и проявлением новых ара-связей, продолжая их выстраивать сами через себя и в мире мер, и на всех уровнях, и на макроуровне, и на микро, ибо все есть божественное сознание, и все в сути едино. И мы также открываемся новым программам, новым сияниям, новым возможностям, что предоставляет жизнь, возможности создать новые связи, новые структуры и в то же время отпускать все прежние привязки форматов. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание правителей перехода. Приветствие сакральному дитя в сияниях восхода. Движение духа твоего, как и дыхание, не знает перерывов. Лишь легкие мгновения замирания между вдохом, выдохом, что будто нулевые точки тишины меж циклами двух снов. Ощути плавность перехода меж циклами родной, ибо смена их произошла, по сути, переключение совершено, но для сознания сил видится мир, как и было ранее будто, хотя и привычный миг чередою событийности наполнен. Причина непонимания ума земного в самой его природе, ибо восприятие тел ограничено и сжато во времени сна.
Жизнь в миру, словно вспышка падающей звезды на небосводе. Так видится жизнь во сне для божественного разума и сердца. Когда часы пробивают полночь на исходе месяца февраля, по календарю весна приходит, но за окном все как и ранее, то не удивляет ум земной, ибо знает, на все нужно время. Но восприятие тока времени зависит от широты сознания. Знание переходит и черпал из божественного сердца. Через него беседы вел с богами, что сотворяли этот мир. Но воспринимал то ум земной, он часть тебя, пока ты в матрице. И так вышло наложение земного и божественного восприятий. Но то лишь суть искажения восприятия ума, родное дитя, и оно исправится легко в гневе рассвета истин сердца. Чем ярче он горит, тем глубже освещает все уголки сознания, и с тем все меньше искажений восприятия, и все чище зеркала. Благодарим за послание и продолжаем, утверждая и расширяя арны свет истин, ощущать полно все зеркала, в том числе земного, телесного восприятия сознания, и продолжая все ярче увидеть мир в истинном свете, в истинном ключе. Продолжая далее нашу работу, принимаем послание под названием «Эффект бабочки». Приветственный поклон сакральному дитя святых родителей. Уходит в прошлое напутствие, подсказки, лишь сказка впереди. Но к мне надобно своими великими трудами еще приблизиться, взрастить в оставшееся земное время как можно больше любви. Все, что ты узнал во время путешествия, твой опыт, он останется. Вся мудрость мироздания так и собиралась по крупицам душами. Но ныне важно лишь то, как ты группировал обретенные навыки, соединив единую целую картину внутри сердца кара сиянием. Ведь истинная любовь всегда разлита по всем мирам и под слоям, и в абсолютной пустоте великой ма даже еще слышнее дыхание. Дыхание любви всегда сопутствовало дитя, силушкой наполняло, питая формы, взращивала их, а где их нет, хранила пространство. Когда взрослея вспоминал о том, становился намного счастливее и своим присутствием напоминал душам об истинном служении, о том, какими важными являются все наши мысли, слова и действия, по сути формируя каждым мигом бытие и все события дальнейшие. То можно обозначить известной формулой во сне эффект бабочки, когда малейшее движение влияет с дальнейшим усилением на все. В первую очередь то работа божественного сознания и подсознания, в котором осуществляется выбор новых, отсекание старых векторов. Все, что пытались утаить в своем подсознании, поднимается наружу, и закрома уже опустошаются, выдавая тайны даже из глубин веков. Осознав ответственность, с уважением к процессу относятся души, проявляя особую стройность движения и божественную собранность. Благодарим за послание и продолжаем укреплять связи, всесвязанность всех всего, единая монолит великого единства, все эти равные поруки, все глубже в свете истины, создавая взаимосвязи, взаимодействия всех и всего, и всего со всем. Благодарим за послание. На этом, родные, можем завершать сегодняшнюю работу. Благодарим всем
великие божественные силы любви, благодарим великих богов, благодарим силу Святого Ранного Духа, всех космических кураторов, все дарующие сияющие сердца. Благодарим Нику, всех хранителей канала, благодарим все великое Аранео единство любви. Аллилуйя, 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 великой любви. И до новых встреч, родные.